Предчувствие разлуки бесконечной, наполненной иными чудесами, мне помнится, как мы мечтали с вами, что рядом будем в этой сказке вечной, но вяжет жизнь законами иными, наши надежды, часто обрывая сверкающие нити паутины, своими лапками в изгибы заплетая. Теперь чужими наши взгляды стали, и далеко сияние вершины, откуда ливень выльется на солнце, чтоб потушить горячие причины очарований наших, и крутыми окажутся те склоны, и дурными мотивы, и станут едким щупальцем гордыни душить, и сеять дух пустыни без конца.